Пацаны, просто смотрите, какая красотень. Сейчас отдалю вот так вот, оббегу. Вот такая красотень. Просто охренеть-то. Смотрите, я, по-моему, скользить. Я скользить чуть-чуть, но могу. Жесть. Ну просто, вот мы сейчас на перевал Дятлова. Все же знают, что это перевал Дятлова. Все же знают? Я думаю, да. Кстати, посмотрите, Супер Сус или Креасан наберите. Там они Супер или Креасан перевал Дятлова. Наберите, там просто разрывная будет. Там просто ветер у них. И там в конце ролика покажут еще вторую часть или третью. Типа, где они там на горе вообще проводника своего потеряли и так далее. Вот так вот. Короче, пока. Скоро встреч.